Приблизно в пів першої години надійшло повідомлення від швидкої допомоги про те, що в селі Розкішне стався обстріл касетними боєприпасами. Група парамедиків міста Костянтинівки виїхала на місце події. Коли прибули, було надано допомогу трьом особам, з яких був підліток 14 років, є три загиблі особи. Все, вышли, вышли, вышли. вышли, вышли. Давай. Дышится как? Это сразу а, я понял тебя. Понял. Мы вчера виделись. Держи. Так. Стой, стой, стой. Не затрабатил ранее. Я тебя понял. Мы вчера с тобой виделись. Мы же приезжали. Где? Где? Давай, ведите. Ведите. Быстрее. Сюда. Oh. Что у тебя? Oh, Ягодицу? Yeah. Как с какого возраста? 4. Там сколько небольшого отходящего, видишь? Oh. Он, да? Все, лишь. Он так придать будет, да? Да, смотри, тут вот этот. Не понял? Постраждал их было доставлено до лекарни места Костертинецкого ГБ номер пять и в другую спальню гляньте. Четыре человека с участка.

А человек-то? Я человек вижу, бах-бах, я кричу, Тёма, Серёжа, истинно, потом выживу искренне, всё поймёт, а потом выскакиваю. Тёма кричит, мама, я здесь только раненый, я бегом выскакиваю, вижу маму, дядь Марина лежит. я Скажу, где Серёжа? Не, не знаю, повертайся, он тут лежит. Ранен, и Тёма ранен, бегу к нему в хату, в хорую. То все у тут человек и ваша тихо, а за

Сквозь невероятно, так хлопок, и дым, и стекло летит, я вообще выскочила на двор сюда. Боже, а они вот уже тоже вот все повыскакивали, все в шоке. Вчера кассетных не было, а то был вчера прилет, а сегодня кассетник.